Для меня эти олимпийские игры важны, так как на прошлых олимпийских играх у меня не получилось себя реализовать. На этих получ... надеюсь, что получится, и будем делать все возможное. Ну, на данный момент мне сейчас не волнительно. Мы тренируемся, делаем полную подготовку, а на старте уже посмотрим, будет волнение или нет. Но надеемся, что нет, и будем уверены в своих силах. Конечно, будем сражаться за финал и призы, так как у меня лучший мой результат является рекордом Украины, и это на мировой арене, на Олимпийских играх, достойный результат. На прошлых Олимпийских играх с таким результатом можно было попасть в тройку. Я буду представлять Украину, нашу страну, свою родину, и будем подавать пример нашим украинцам заниматься спортом.